Вітаємо на шоу, яке дарує гладким людям нове життя. На учасників чекає випробування, яке вони одноголосно назвали найстрашнішим за цілий місяць проекту. Два тижні тому не всі подолали його навіть з підтримкою партнерів. Я потасавче заби зразу цей конкурс після того разу. Цього разу участники мають пройти его самостоятельно. Перед вами лестница. Задание: как можно быстрее забраться наверх и нажать кнопку. Если меня до этого там выпихивала Наташка, а потом я ее вытягивала, то сейчас нам нужно будет все пройти самостоятельно. Это будет в любом случае сложно, я это уже понимаю, и как-то особого энтузиазма. Перед началом конкурсу я не ощущаю. Як представлял, що я буду один лість, подумав, що так подойду, постаю, посмотрю на неї, скажу ні, не", і уйду. Це буде нереально зробити. Чи всі подолають сходи, коли поруч немає партнерів? Учасники навіть не здогадуються, що для одного з них випробування закінчиться страшним падінням. Для выполнения этого задания сегодня вы можете использовать вот эти мешки. У каждого из вас их 40, весом по 11 килограммов каждый. Вы должны распределить их так, чтобы хватило до самой вершины. Спускаться за ними запрещено. Вслед за вами это испытание пройдут ваши партнеры. Если вы и ваш партнер оба финишируете первыми, то ваша команда получит иммунитет. Если участник не на кнопку, то отыграет плюс 2 килограммы на ваге пары. Плюс 2 – это просто это феноменальная цифра, которую я бы не хотела получить. Это может быть угрозой, то есть оказаться под желтой линией и то есть, стать номинантами на вылет. Сказать страшно – это ничего не сказать. Что сейчас будет делать Юля? Я не знаю. Ведь в прошлый раз за Женю наблюдали все, он просто он сам вылез, Юлю как котенка схватила и закинул на ступеньку. Я знаю, что Женя залезет туда первым. Я буду рвать за иммунитет, чтобы не разочаровать мужа. Как я туда доползу и что я буду при этом делать, я понятия не имею. Алексей перевантажил травмованную руку у попереднему змаганні. Тому лікарі категорично заборонили ему проходить випробування. Готовы? Да. да. Тогда начинаем. Вперед. Себе сказала я себе. У нас 40 мешков по 11 килограмм. Итого 440 килограмм. Я женщина, а не грузчик. Мешки далеко не легенькие. Так и их по 4 не возьмешь. Я хочу выиграть. Сережа и Марина одновременно поднялись наверх. Изначально вперед вырвались двое. Для Марины это шанс выигрываться за проигрыш у попереднему конкурсе. Готовность внутренняя на максимум. Кто будет третий? Женя ожидает от меня того, что я выложусь на полную. Да, вот, вот это больше всего подстегивало. Так Довольно резво взобралась. Может, боится, что ей Женя Тумаков вставит, если она не сделает это так быстро. Третья на первую ступеньку забралась Юля. За иммунитет теперь борются трое. Юля, Сергей, Тамарина. Чи зможе Юля виправдати сподівання чоловіка? Адже ніхто не збирається вкотре віддавати перемогу коричневим? Ну, людей розражають то, що от, коричнева команда бере всі імунітети, бере всі бонуси. Ну Юля сильна. на нісмітряна і да, дана підтвердила то, що вона сильна. Маріша виши мені ростом в принципі ну, сильна дівчатка. Ми з нею практично на равних. Юля біжені не справиться одна. она просто бесхребетное существо, такая вся серая мышка, такая вся несчастная. Белые, черные, помаранчевые и зеленые уже штрафные килограммы на вагах. И они просто должны подняться сходами, иначе потоплять свои пары на взвешивание. Я даже втихаря поставила 10 гривен, сказала Игорю, что не знаю, кто из его команды или из моей. Конечно же, думаю, что из его, что кто-то откажется ползти. Молодець! Ігор заліз! Четвертий! є! У першому випробуванні Ігор не опанував страх висоти. Якщо він не здолає сходи, то принесе своїй команді тягар у ще плюс 2 кілограми. Ну, то, що цього отримав 2 кілограми, це, звісно, серйозно. Поэтому головне долість. Давай, рывочка. Молодец. Первый забрался. Марина, Держись. тебя опережает Сережа. Собралась. Молодец, держи за кучу. Молодец. Умница. Марина розовая. Несмотря на то, что девочка, очень вообще отличный результат. Марина красавец просто. Уже на третьей ступенце там уже стартанули в двух, там кто первый. А так мы шли разом. Итак, борьба между Сережей и Мариной. уверена в своих силах. Я думаю, что я буду первой. Давай, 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 моя Хорошо, хорошая, давай, давай, сделай, давай, делай это, давай, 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 давай. давай, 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 давай. давай, давай, давай. Фу, блин. Я разумею, что я могу побеждать. Я думаю, что удастся синим выиграть иммунитет. Сергей э, синий, он сильный, старший. Я собой горжусь, конечно, потому что я сама без, без чьей-то помощи забралась на высоту трехэтажного дома. Это круто. Но самая сильная девочка, получается, оказалась Марина Розовая. Марина пришла вторая, отлично. Она еще чуть-чуть бы, она бы была первой. Вот ты на секундочку порыдым. Сережка младший, он вообще радовался, что он не сколько он первый, сколько не коричневый первый. Мне обидно то, что я не оправдала надежды Жене. Я розчарована в собі. Учасники не обмежені у часі, проте ніхто не хоче отримати звання найслабшого і осоромитися перед своїм партнером. Іменно очікування того, що мій підопічник збереться швидше було очень важним. Маріна. Мариночка, аккуратно. Молодец. Первая ступенька. Ларисочка, вылези, пожалуйста, быстрее, чем Марина. Я тебя очень прошу. Делай это, слышишь? Я решила, что нужно идти вперед, если мы уже на равне, как бы она сильная, да, соперница. Мне надо было вот принципиально залезть быстрее, чем Лариса. Женя, умничка. Первая ступенька. С годами я проваливалась не раз, рвала себе ноги, руки деревом, поэтому я после этого боюсь деревянных конструкций. Я преодолевала свой страх, просто я же говорю, что если я уже начала что-то делать, я должна закончить. Юлечка, давай! Молодец! Молодец! Третьей пришла Юля Корещева. Она упала, там все, слезы, истерика. Я, я тоже постаралась прийти первой, но не сложилось. Мне без Жени тяжелее морально и физически. Я знаю, что, возможно, где-то, да, я, я прицепной вагон. Самое, наверное... Психологически сложная ступенька была первой. После первой ступеньки уже стало понятно, оказалось все гораздо проще, чем думал. Мне понравилось быть атлетом, а в тот момент я именно и был. Красавчик! Я это сделал, и это было, признаться, чертовски хорошо попасть в те же условия, где было страшно и не очень уютно, и почувствовать себя там совершенно иначе. Потихонечку мы здесь все расстаемся с какими-то своими страхами и фобиями. То есть это круто. Дим, не бойся, поднимайся, давай. Анита говорит, если ты сейчас заберешься на вторую ступеньку, все, ты красавчик. Во, во, Молодец, молодец. Есть, первая ступенька. Давай, родной, берешь и складываешь точно так же, как было. Понял? Да. Точно так же. Да. Залезешь мне на вторую. Хорошо. Понял? Да. Я хотел еще показать, что, ну, если Мандрей не залезет, то значит, я буду сильнее его. На Динкуруба вообще никаких ставок не делала бы. Я думала, что он не сможет. Тем часом Марина та Лариса на Ривне прошли Марина, три сходинки. Лышилась остання будет спрытнейшее? Пятая должна быть, Мария! Лариса, порадуй меня, я тебя умоляю, пожалуйста. Вот меня вот как, как пинок такой под задницу, я смогу. Тем более, видя свое количество мешков, которые я натаскала, я поняла, что я смогу. Переживала за то, чтобы забраться быстрее наверх. <плес> ой, ой, <плес> Надеюсь, ничего серьезного. Ты продовжить Лариса боротьбу после такого падіння? Да. Умничка! Давай! Давай! Такое ощущение, когда вылазишь на четвертую ступеньку, то есть в прошлый раз мы с Наташкой не смогли, то есть, а вот сегодня это вообще, это такой взрыв мозга, когда вот, ой, ну вообще это звук этой кнопки, это так, Вообще. Реально, обалденно. Летела вниз и понимала, что нужно будет делать все сначала, и силы уходят. Я думал, она не встанет, но она как живчик скакивала, слаживала опять пирамиду. Лариса тоже молодец, ни слезинки не проронила, дважды, упав, по сути, с, с четвертого на третий этаж. А я падаю, уже сил нет. Но я понимала, что я должна туда взобраться, потому что, ну, как бы это будет недоделанная работа, в принципе, уже второй раз нас сюда привезли, да, и второй раз как бы не сделать. Важна поддержка Алины. Но без нее я справилась. Я поняла, что как бы я сильнее, чем я думаю. О, это чувство, ну классное чувство, замечательное вообще. Да, я забралась на четвертую ступеньку. Внизу остались Женя и Дима. Дима сделай это, давай. Дима очень сильно старался. Казалось, что были моменты, что он вот сейчас скажет: да ладно уже, короче, останусь на этой ступеньке. И вот после этих падений они меня как-то так ну, более настроили, а вдруг упаду, так само. <свы> Дима, не бойся, не сдаваться. Я говорил себе, что-то вроде. Вот сейчас, сейчас залезу, вот сейчас вот пытался и не получалось. Страх высоты это было в принципе самое тяжелое в этом конкурсе, самое ужасное. О, О! Давай, давай, давай! Женя умничка, давай! третья ступенька. Мамочка, мамочка. А -а -а! Но это не для меня. Это не для Потому тебя. Потому что у меня внутри все трусится. Отлично, преодолеваешь себя. Когда Женя остановилась на третьей ступеньке, я думал, что она не сможет дальше подняться вверх. Меня оттуда в прошлый раз просто снимали в истерическом состоянии. Сейчас точно такое же ощущение. Давай взберемся на последнюю ступеньку, чтобы Саша гордилась. Сможешь, Жень, сможешь. Тренер Игорь, конечно, очень сильно, он давал толчок, хороший. Саша пусть будет тобой гордиться, что ты залезла на самый верх. было ужасно. Наверху было ужасно. Это же кошмарный ужас. Ой, а как же отсюда слезть теперь? Димочка, пожалуйста, лезь быстрее, я сейчас умру здесь. Быстрее, она все падает. Она очень боится высоты и даже Кричала на Діму, дівочка залізну стрій, щоб медсюда свіслі, я боюсь зати. <різвався> Тим часом Дмитро вже перед четвертою, найвищою сходинкою. Чи наважиться він на останній крок? Або через постійні програші чорна команда покине табір цього тижня. Давай можеш, можеш, можеш. Да я знаю, у меня руки уже болят. Но это последняя ступенька, Дима. Последняя. Если ты сейчас уйдешь, то ты просто... Ты просто тряпка, которая... Можно вытирать ноги. И все. Ты просто вот останешься таким же самым жирным уродом, которым моральным, который будет просто целыми днями сидеть дома и прожигать свою никчемную жизнь. Мне кажется, что он, когда залез, он просто сам себе не поверил. И он сам забрался на, ну, на четвертую ступеньку, я думаю, что это у него самое большое достижение в его жизни. Никогда не делал ничего подобного на это, вот вообще никогда. Он вообще перевернул мое понятие о, о полных людях. То есть мы, оказывается, довольно-таки много можем, если захотим, либо же если нас поставить такие вот условия, когда это нужно сделать. Ты не можешь только потому, что ты так думаешь. На самом деле ты можешь больше, чем думаешь. Участники! Мы вас поздравляем! Вы взобрались на высоту трехэтажного дома сами! Без помощи ваших партнеров! Многие из вас могли преодолеть свои страхи и получили уверенность в том, что вы можете. Сережа, ты пришел первый. Если твой отец успеет тоже первым преодолеть эти ступеньки, то вы получите иммунитет на взвешивание. Надеюсь, он забрался тоже. И надеюсь, Андрей не отказывался от конкурса, так как там, если отказываешься, получаешь плюс 2 килограмма на весы. Конкурс супер-пупер-мега-экстра. Я реально не думала, что я туда могу забраться. Э, тяжело очень, но реально. После конкурса у меня распахнулись крылья. Приезда Алины я, честно, не жду. Я пока очень счастлива эти дни. Раз другій половині учасників перевірити свої сили. Вони не знають, що усі їхні партнери подолали сходи. Ви готові? Так! Да. Три, два, поїхали! Женя на второй ступеньке. Рассчитываю, що. Что... Юля была первой. Если я заберусь первым, получается, то иммунитет э, автоматически может быть либо у нас, либо же не будет ни у кого вообще. А Женя, это у нас такая огромная движущая сила, причем сметающая все на своем пути. Женя на третьей ступеньке. Ты думаю, что я единственный, кто мог более-менее попробовать составить конкуренцию с Женей. Но, к сожалению, я еще не могу так кузнечиком взлетать. Я взял один мешок чисто для подстраховки на последней ступени, потому что э, первый раз, когда я преодолевал, преодолевал эти ступени, я выдохся на трех ступенях и на четвертом мне просто не хватило прыжка. Не прошло 20 секунд и Женя попадает на самый верх. Я. Я чемпион. Я преодолел все четыре ступени до минуты. А что никто не хлопает? Очень много черной зависти. Ну, считает нас очень сильными соперниками, поэтому при малейшей возможности нас просто просто сольют. Коричневые сейчас, можно сказать, чемпионы по нелюбви всех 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 остальных. Олег Саша Ілля Сергій та Наталка майже одночасно долають сходи. Наташа з помаранчевої команди вже отримала плюс 2 кілограми на ваги. Якщо вона не підніметься вдруге, то підставить подругу і принесе парі ще 2 кілограми. Не хотелось ударить грязь в лицом, доказать непосредственно своему партнеру, что я не слабая, я сильная. Я думаю, что сдастся Алина из белой команды, она уже морально сдалась. В общем, буду пробовать сама с мешками с этими. Ну, мало верится, что я туда взберусь, если честно. Ой, было ужасно. Жесть вообще такая полная. Это было сложно. Одни только мешки позакидывать это был писец. С братом было проще. Всегда что-то может подсказать или там поддержать. Брата я в прошлый раз забросил туда наверх, а сам не смог вылезть и он никак же не мог меня потянуть, так как вес большой был. андрей сдастся. сдастся причем даже на первой ступень я понимаю что мой брат тоже не выиграл этот конкурс для меня важно не получить дополнительные килограммы на весы первая ступенька есть красавчик молодец в первом конкурсе он вообще не вылез. И для него, я тоже думаю, это очень большое достижение. Важно, что я все-таки первую ступеньку преодолел, сделал то, что не сделал две недели назад. Понял, что без брата я тоже чего-то стою. Илья залазит второй. Один за одним Молодец. участники дистаются финишо. А -а -а! Саша, ты умничка! Третья пришла. Я могу все, все-таки я сильнее в команде, чем мама. Наташа с розовая забралась наверх. Для меня это, конечно, очень-очень великое достижение, и я рада, что я это сделала. Я я стою больше уверенно в себе. Не прячусь за Марииной спиной. Сергей забрался на последнюю ступеньку. Ну за сына переживаю я. За то, что я не пришел первым, он будет очень разочарованный. Олег поднимается а! на четвертую ступеньку. А! Ну, надеюсь, и Алексей тоже без плюсов. Осталось трое участников. Аліна Наташа і Андрій. Дивіться після невеликої перерви. Я був в шокі від дальніших розвіті собиті. Для кого останні випробування тижня завершиться істерикою? Я саме і найслабший учасник проекту. Поэтому у мене все не виходить. Які пари розсваряться після повернення партнерів? Я не як з тобою можна жити нормально. Для якої пари четверте зважування стане останнім у таборі? А наприкінці голосування ведуча повідомить командам несподівану новину, яка змінить життя у таборі. Дочекайтеся, буде цікаво.